Молоді слов'янці найкращі в Донецькій області. Конкурс Молода людина року завершився 25 червня. Лауреатом у номінації Молодий держслужбовець року стала Олена Сибільова, начальник відділу стратегічного планування та інвестиційної політики Слов'янської міської ради. Це не перша нагорода пані Сибільової, та мабуть одна з найпрестижніших. Волнительне було переживання. потому что не каждый раз за свою работу ты получаешь столь высокую награду. Ну, хотелось поблагодарить всю команду, с которой я работаю, непосредственно за возможность участия в данном конкурсе, за доверие в участии в этом конкурсе. И надеюсь, что вот та невидимая работа, которая как бы проводится нами, государственным служащим принесет положительные плоды для всех жителей нашего города. Мабуть, у слов'янську ніхто так не пишається місцевою молоддю, як всім відома Тетяна Дерев'янко, начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту. База даних її відомства об'єднує спортсменів, вокалістів і танцівників, екстремалів та молодих художників. В цьому году не менше наших активних молодих людей приймали участь в різного роду фестивалях, як політичні, соціальне направленості, так і творчих. творческих. В цьому году два у нас в конкурсі молода людина ро. областной конкурс. В этом году масса международных фестивалей по вокалу и хореографии. Очень важно, что в этом году не меньше, а даже больше стало тех организаций общественных, которые подают свои интересные идеи в виде проектов и принимают участие как в областных, так опять-таки конкурсах, которые организованы какими-то благотворительными организациями и выигрывают эти конкурсы, получают на, свою, на реализацию своих интересных идей и задумок средства. Думаю, что это движение вперед. Молодежь становится становится более активной, это безусловно. Она становится более грамотна в правовом плане. Она защищает свои права не только просто на каких-то митингах, она и знает, как это делать в правовом поле. И это очень радует и настраивает на то, что Наше будущее в надіжних руках та Слов'янськ має ще одне досягнення на конкурсі Молода людина року, переможницею номінації. Відкриття конкурсу у сфері культури та мистецтва стала Анастасія Сорокіна за сумісництвом талановита співачка та директор Слов'янського міського будинку культури. За плечима цієї дівчини багато різноманітних конкурсів та перемог. Та ця перемога особлива. Во-первых, на цьому конкурсі я не пела, А во-вторых, на этом конкурсе оценивался весь тот багаж предыдущих моих достижений. Экспертная комиссия оценивала, выбирала лауреатов и потом из лауреатов выбрали победителей. Когда мне дали возможность три минуты сказать большое спасибо, то, естественно, я благодарила людей, которые всегда меня поддерживают. Я благодарила свой творческий центр Анастасия, это ребята, которые у меня занимаются, потому что без них у меня бы ничего не получилось. Я благодарила родителей, я благодарила сегодняшнюю власть, потому что, в принципе, если бы они не подали заявку и не посчитали меня таким человеком, то, наверное, бы ничего не получилось.